Нежны березы девичьей осанкой, шатер небесный, как концертный зал, красивый марш прощания славянки когда-то капельмейстер написал. И марш живет, в нем слышен шелест сада и плеск волны упругой опричал. В дни торжества и праздничных парадов тот марш на Красной площади звучал. Он покорял мелодией неброской и был собратом нашим в час лихой. Под этот марш в метель от стен кремлевских полки с парада уходили в бой. Выходит солнце по утрам на стражу, над мирным краем музыка плывет. Но если мне моя страна прикажет, под этот марш и я уйду в поход.